ужас.
толщина нее. Конечно.
О, жестяк. Прямо в репу дало. О. Ну что, я думаю, в итоге должно получиться более чем приемлемо. Пускай оно тушится, ну, минут 30, потом посмотрим. Если что, пусть еще постоит. Хуже не будет, это точно. Ой, уже кушать хочется, конечно, капец. А так бомба. А так в плюс 20.
Такого утра у нас еще в землянке не было. О. Кайф. Надо печечку растопить. Ох, аж душа радуется. Вот она хорошенькая. Я уже давненько припас себе 2 заготовочки под ступеньки. Я их специально никуда не расходовал. Они все время стояли, сохли.
еще не замерз. Достаточно. Ну так, сантиметров 5 примерно где-то. Хотя тут около 8 даже. Было ужас. Ладно, с третьего добью точно.